Привет, друзья! Месяц лета пролетел, прошел июнь, и самое время подвести его итоги. Как вы заметили, наверное, постоянные зрители моего канала, канал Максмастер, что на канале появилось больше видео про морские аварии и происшествия, а именно видео про актуальные аварии. То есть я стараюсь вас информировать о наиболее резонансных происшествиях, так сказать, по горячим следам, насколько мне это позволяют обстоятельства и место, в котором я нахожусь. Да, я уже сейчас нахожусь на земле, я уже не в лесе, но в лесе, тем не менее, я вам выкатил за июнь два наиболее резонансных происшествия, видео о двух наиболее резонансных происшествиях, которые произошли в июне. А именно, это столкновение двух танкеров Front Eagle и Адалин недалеко от Ормузского пролива, а также пожар на контейнеровозе Ванхай 503. Сегодня о них мы тоже поговорим, но не только о них. Я сделаю апдейт об авариях, которые произошли также в марте. Да, это столкновение контейнеровоза Салонг и танкера Стена Иммакулей, но и проинформирую вас о других авариях и происшествиях, которые произошли в июне. С вами капитан Максим, вы на канале Максмастер, давайте будем начинать, поехали! Давайте, во-первых, вспомним про тот пожар, который произошел 3 июня 2025 года на судне РоРо, которое называется Morning Midas, или как его говорят на английском языке, на американских каналах особенно, Morning Midas. Я напомню, что пожар произошел в 300 милях от Алеутских островов в Тихом океане. На борту судна на момент пожара было 3159 единиц техники, то есть это не только автомобили, это могут быть какие-то там, скажем, трактора, автобусы, ну, в общем, все, что может передвигаться на колесах, а также на гусеницах. Из них было 65 чисто electrocars, чисто EV vehicles, то есть electrical vehicles, а также 681 единица техники с гибридными двигателями. Пожар произошел 3 июня, но 23 июня, то есть практически через 3 недели, точнее через 20 дней, судно Morning Midas затонуло в 450 милях от Алеутских островов. То есть не удалось его спасти. Оно дрейфовало все эти 3 недели и вот удалилось еще на 150 миль от Алеутских островов в сторону Тихого океана. И после продолжительного пожара, а также плохой погоды, плохих погодных условий, судно получило крен на правый борт, также дифферент на нос, вследствие того, что перегорели крепления этих самых автомобилей. Автомобили крепятся внутри судна специальными строп-лентами. В общем, эти крепления перегорели. Груз, ну, они же, это же автомобили, начал смещаться на правый борт. Это усугубило его состояние, его положение. И где-то на глубине примерно в 5000 метров, то есть 5 километров, оно затонуло, к сожалению. Плохо, что на момент того, как оно утонуло, на борту осталось, ну, помимо того, что там осталось огромное количество автомобилей, более 3000 единиц, также там осталось 1530 тонн тяжелого топлива и 350 тонн, метрических тонн дизельного топлива. Пресс-релиза от компании пока нет, но мне кажется, что никакого расследования не будет, потому что судно затонуло на очень большой глубине, там шел долго пожар, скорее всего, Voyage Data Recorder, он же черный ящик, который также есть на судах торгового флота, такой же аналог черного ящика, как есть на самолете, он, скорее всего, сгорел. Естественно, никто не будет нырять на глубину 5000 метров, чтобы проводить какое-то расследование, поэтому мне кажется, что все так и останется. Единственное, что плохо, что действительно там есть тяжелое топливо, которое может попасть в окружающую среду с течением времени. Как его оттуда доставать, тоже неизвестно. 5000 метров это все-таки очень глубоко, и никто не будет на такой глубине, мне кажется, проводить какие-то расследования. Дальше переходим с вами к аварии, которую мы разбирали с вами по горячим так следам, так сказать, и горящим, и горячим. Это пожар со взрывами на контейнеровозе тайваньской компании, контейнеровоз, который называется Ванхай
503, ну или Ванхайр 503, есть по нему новая информация. Я напомню, что пожар произошел недалеко от берега Индии 9 июня 2025 года. И на сегодняшний момент уже известно, тогда эвакуировали 18 человек экипажа, 4 человека числились как пропавшие без вести, но на сегодня уже задекларировали, что они погибли. То есть этот пожар со взрывами, огромный пожар забрал жизни 4 моряков, к сожалению, не удалось их найти. И это, безусловно, печально. Экипажу, капитану, а также хозяину судна были предъявлены обвинения в небезопасной навигации, непрежном обращении с опасным грузом. А я напомню, что на борту контейнеровоза были контейнеры с опасным грузом. И это нормально абсолютно. Все контейнеровозы перевозят опасный груз различных классов, всего этих классов 9. И было предъявлено обвинение в небрежном обращении с опасным грузом. Возможно, это самое небрежное обращение, по мнению, по крайней мере, властей Индии, привело к тому, что и произошел этот самый пожар. А также было предъявлено обвинение капитану в создании аварийной ситуации на море. Там пожар произошел в том месте, где пересекаются огромное количество водных морских торговых путей. И, собственно, в этом тоже было предъявлено обвинение. И такие же самые обвинения были предъявлены и мастеру, и экипажу, и хозяину контейнеровоза, который затонул также недалеко от берегов Индии, контейнеровоз компании MSC, которая называется MSC Elza 3. Абсолютно точно такие же обвинения были предъявлены. В свою очередь, власти Индии приняли решение анбуксировать контейнеровоз Ванхайр 503 за пределы эксклюзивной экономической зоны Индии. В данный момент он дрейфует на расстоянии 130 миль от берега. Там до сих пор идет небольшой дым, то есть практически месяц прошел с момента пожара, но до сих пор виднеется дым, он появляется из трюма номер 4. Вследствие пожара забортная вода начала поступать внутрь корпуса судна, в машинное отделение, а также в смежные помещения. 5 насосов пытаются откачать воду, им это более-менее как-то удается, то есть удается поддерживать судно на плаву. Власти Индии все еще принимают решение, какой из портов назначить как порт-убежище для этого контейнеровоза, для того, чтобы его туда завести и начать расследование, что привело к этой аварии, которая забрала жизни 4 моряков. Я напомню, что вследствие аварии также попали в воду контейнеры с опасным грузом. И так как вы постоянно спрашиваете, сколько контейнеров теряют контейнеровозы, ну и в принципе мировой торговый флот в год, я не поленился, я нашел для вас эту информацию. И вот смотрите, вот таблица с официальными, я подчеркиваю, официальными данными. 576 контейнеров было потеряно в 2024 году. Это почти в 2 раза больше, чем в 2023. В 2023 было потеряно 221 контейнер. Тут интересно, что в принципе за 2024 год было перевезено контейнеровозами и другими судами в сумме 250 миллионов контейнеров. То есть вот эта цифра в 576 потерянных контейнеров составляет всего 0,2% от общего количества перевезенных ящиков. И посмотрите, как сильно отличается количество потерянных контейнеров в 2024 году, например, с 2013. В 2013 было потеряно 5578 контейнеров. Ну, это в первую очередь связано с аварией, которая произошла с авиавозом MOL Comfort. В 2020 году было потеряно 3924 контейнера. Тоже связано с огромным количеством потерянных ящиков с контейнеровоза компании One, который называется One Apus. Только с него упало в воду 1800 контейнеров. И в 2021 году было потеряно 2301 контейнер. Опять же, крупная авария, судно Maersk Essen, 750 ящиков, с него только упало в воду. То есть, если мы берем в целом, то 576 контейнеров в 2024 году, по сравнению, скажем, с тем же 2013, это не так уж и много. Здесь 576 контейнеров, а там практически в 10 раз больше, 5578. Но, тем не менее, посмотрим, что будет в 2025. Еще раз подчеркиваю, это официальная статистика. Небольшой апдейт по той аварии, опять же, которую мы с вами разбирали. Это столкновение 2 танкеров недалеко от берега Объединенных Арабских Эмиратов.
совсем недалеко от выхода из Ормудского пролива. Это столкновение танкера Front Eagle, компании Frontline, соответственно, и танкера Эдолин, который причисляют к теневому флоту. Я напомню, что танкер Эдолин был когда-то в санкционном списке США из-за того, что он перевозил венесуэльскую нефть. Потом его из этого списка удалили, потому что он несколько раз менял хозяина, несколько раз переименовывался, ну и в итоге его из этого санкционного списка удалили. Но, тем не менее, совсем недавно его опять внесли в санкционный список, потому что его причисляют к теневому флоту. После столкновения, естественно, эти оба судна бросили якоря. Экипаж судна Эдолин был полностью эвакуирован из-за того, что начался огромный пожар, он получил пробоину в районе левой четверти. Исполнительный директор компании Frontline, та компания, которая владеет вторым танкером Front Eagle, его зовут Ларс Барстад, он заявил, что они попытались связаться с оунером, то есть хозяином танкера Эдолин, и не смогли этого сделать. После столкновения есть процедура, которую необходимо соблюсти. Для этого требуется участие обеих сторон, как одного оунера, так и другого. Компания Frontline попыталась связаться с вот этой вот компанией, которая зарегистрирована в Мумбаи. Мумбаи — это Индия. Получить какую-то информацию, провести предварительное расследование для получения страховки. Но вторая сторона даже не вышла на контакт. Более того, компания Frontline была вынуждена связаться с местным агентом для того, чтобы эвакуированный экипаж разместить как-то в гостинице. Все действия в другой стране происходят через местное агентство. То есть вы не можете просто поселить экипаж в какую-то гостиницу, даже если это экипаж не вашего судна. Вам нужен местный представитель, это местный агент или местное агентство, которое будет представлять ваши интересы в той стране, где это, собственно, все и произошло. В данном случае экипаж судна Эдолин разместили в одной из гостиниц Объединенных Арабских Эмиратов, и они до сих пор там находятся, пока проходит какое-то предварительное расследование. В общем, мне очень интересно, как Международная морская организация, она же ИМА, да, International Maritime Organization, допускает такие ситуации, когда неизвестно ничего об оунере, то есть о хозяине судна, когда неизвестно ничего о страховке, о страховых компаниях. Вот эти вот подозрительные суда, которые зарегистрированы на какие-то подставные компании, совершенно безнаказанно, неподконтрольно бороздят просторы Мирового океана, и вот даже вот при возникновении такой аварийной ситуации после столкновения невозможно связаться с их хозяином, невозможно обеспечить необходимую безопасность экипажа. Ну, в общем, как-то сильно много вопросов к Международной морской организации. Надо им наладить процедуру регистрации, контроля таких судов. Большой апдейт по аварии между контейнеровозом Салонг и танкером Stena Immaculate. Вы задаете вопросы, вы просите обновить информацию по этой аварии. Я напомню, она произошла 10 марта 2025 года, то есть уже 3 месяца прошло с момента того, как столкнулись эти два судна. Контейнеровоз тогда был на ходу, танкер стоял на якоре недалеко от берегов Англии. И вследствие столкновения контейнеровоза этого танкера погиб один моряк, он гражданин Филиппин, ему 38 лет. Он находился на тот момент на борту контейнеровоза. Были предъявлены обвинения в непредумышленном убийстве капитану контейнеровоза Салонг, 59-летнему гражданину РФ. Но он эти обвинения в суде Лондона не признал. То есть он не признал свою вину, и дополнительный суд назначили на 16 января 2026 года. То есть еще как минимум полгода он будет находиться под стражей, он будет находиться в заключении и будет ждать своего дальнейшего суда. Салонг находится в одном из портов Англии. Судно в очень плохом состоянии, скорее всего, его просто держат там как улику, он вряд ли будет восстановлен, но 99%, что он не будет восстановлен, потому что настолько сильные повреждения, что проще построить новое судно, чем восстанавливать и ремонтировать это. Танкер же находится в одном из портов Англии, его полностью разгрузили, порт называется, извините, если я неправильно произношу, Great Yarmouth. Его полностью разгрузили, как вы помните, он получил пробоину с левого борта. Контейнеровоз тогда пробил ему один из его трюмов и начался пожар. Я думаю, что танкер можно отремонтировать, и сейчас принимается решение о его дальнейшей судьбе.
И если мы начали вспоминать аварии, которые происходили совсем недавно, то давайте сразу вспомним об аварии, которая произошла в Нью-Йорке. Трехмачтовый парусник Вантемок врезался в Бруклинский мост 17 мая 2025 года. Это произошло, буквально 1,5 месяца назад. Есть небольшой апдейт тоже по этой аварии. Итак, сумма ущерба, которую нанес парусник сам себе, составляет порядка $500 тысяч. Помимо того, что там погибло 2 человека, к сожалению, опять же, это 2 кадета, 1 девушка, 1 парень. Но помимо этого сумма ущерба самому паруснику составляет $500 тысяч. На мой взгляд, не такие уж и большие деньги. 2 лоцмана находились на тот момент на борту этого парусника, то есть это один Harbor Pilot, второй Sea Pilot. Один лоцман, который должен был маневрировать непосредственно в гавани, второй лоцман, который должен был выводить это судно, этот парусник за пределы уже гавани и выводить его, собственно, в море. Стало известно, что и капитан, и Harbor Pilot, то есть лоцман, который маневрировал в гавани, не находились непосредственно внутри мостика этого парусника. Они стояли на одну палубу выше, скорее всего, из-за того, что там лучший обзор. Кто работал на парусниках, кто там был, пожалуйста, поделитесь информацией, так ли это на самом деле. И здесь есть интересный момент. Это США, да, соответственно, англоязычный лоцман. Он давал свои рекомендации капитану на английском языке. Капитан же, в свою очередь, у него не было органов управления непосредственно перед ним. Он передавал эту информацию к человеку, который стоял на палубу ниже, на испанском языке. То есть он получал информацию от лоцмана на английском, переводил ее, да, передавал информацию человеку, который стоял на палубу ниже, у того тоже не было средств органов управления судном. Он передавал, опять же, эту команду, которую получил от капитана, вовнутрь мостика, и там человек, который стоял уже непосредственно на телеграфе, эту команду исполнял, то есть приводил в действие. Мне кажется, что такая цепочка, да, стоит лоцман, стоит капитан, он ретранслирует команду человеку, который стоит на палубу ниже, тот ретранслирует эту команду человеку, который стоит внутри мостика. Сильно много звеньев в одной цепи. Каждое звено — это риск человеческой ошибки. То есть человеческий фактор здесь увеличивается с каждым степом, с каждым шагом. После аварии оба лоцмана, также капитан буксира, который является гражданином США, сдали тест на алкоголь, а также наличие или отсутствие наркотических средств в их крови, в их организме. Все тесты, естественно, были отрицательными. Расследование продолжается. Парусник до сих пор находится на территории США, в одном из шипьярдов. Как мне написал один из моих постоянных подписчиков, что это шипьярд такой себе, честно говоря, что он полурабочий какой-то. Расследование осложняется тем, что этот парусник является кораблем военно-морских сил Мексики. То есть там не все так просто. Нельзя просто прийти и допросить экипаж. Это юрисдикция Мексики, это должны работать дипломаты, должно работать посольство Мексики в США и так далее. В общем, расследование будет не быстро. Переходим к тем авариям, которые не освещались еще на моем канале. И первая из них — это частичное затопление балкера Run Fun 3, которое произошло 11 июня 2025 года. Сам балкер совсем небольшой, всего 171 метр в длину, и само происшествие произошло в 500 милях от берега Мальдивских островов. Это Индийский океан, как вы понимаете. Балкер следовал из порта Ломе в порте Тяньчжин, Китай. Вследствие повреждения корпуса судна балкер получил неконтролируемое затопление, с которым не справились судовые насосы, то есть не успевали они откачивать воду, и экипаж опять же был вынужден покинуть борт судна, дабы не подвергать своей жизни опасности. Они подали сигнал бедствия, и 23 члена экипажа эвакуировались. Им на помощь пришел балкер Maple Harbor, который отклонился от своего курса, подобрал моряков и транспортировал их в ближайший порт. Это порт Луис, который находится на Маврикии. В тот же день, 11 июня 2025 года, совсем небольшой сухогруз, длину 62 метра, возле острова Манас, это Тринидад и Тобаго, получил сильный крен из-за плохой погоды. Он следовал в Сан-Винсент и Гренадины с грузом кирпичей. Из-за плохой погоды груз сместился внутри трюма, то есть обычно кирпичи грузят на палетах, его, скорее всего, или плохо закрепили, или вообще не закрепили. В общем, вследствие плохой погоды
груз сместился внутри трюма на левый борт, и судно получило серьезнейший крен. Капитан принял решение намеренно направить судно на ближайшую медь, чтобы избежать переворота этого судна, то есть чтобы избежать оверки. После того, как они все-таки на эту медь сели, они еще и разлили то топливо, которое находилось у них в топливных танках, но тем не менее судно удалось спасти. Природу, конечно, они немножко загадили, но судно сохранили. И через 4 дня после этого, а именно 15 июня 2025 года, в Сингапуре, в мега новом порту, который еще строится, который будет сдан в эксплуатацию полностью только в 2040 году, это Туаспорт, новый терминал. Во время доставки новейшего крана, мы их называем gantry crane, это кран, который перегружает контейнеры с судна на берег, он почему-то упал. Да, завалился частично на причал, частично часть стрелы попала в воду. Как заявляют власти Сингапура, самой инфраструктуре порта не было нанесен значительный урон. То есть этот кран как-то стоял самостоятельно. Ну, естественно, что-то он повредил, тот же причал, возможно, кранцы. Но, тем не менее, серьезного ущерба инфраструктуре порта он не нанес. Рассматривают 3 причины, почему могло произойти это происшествие. Первой причиной рассматривают то, что сам кран имел дефект, то есть дефект конструкции, дефект механизмов, что привело к его завалу. Дальше. Второй причиной рассматривают то, что неправильно подготовили поверхность. То есть, когда строили причал, что-то могло пойти не так, и после того, как на него поставили кран, где-то была просадка почвы, где-то была просадка самого причала, просадка бетона, и это привело к его завалу. И третьей причиной рассматривают это ошибка во время установки. То есть, как-то могли его неправильно поставить. Эти краны перемещаются по рельсам, когда они стоят на причале, то есть вдоль причала они ездят по рельсам, для того, чтобы не надо было постоянно шиптовать судно. Судно стоит на месте, а кран ездит по рельсам. И, возможно, во время установки тоже произошла какая-то ошибка, что привело к этому падению. Слава богу, никто не пострадал, в кране не было ни оператора, на берегу были какие-то люди, но непосредственно в тот момент, когда он упал, возле него не было персонала, и никто не пострадал, никто не получил травм. Далее перемещаемся в Индонезию, город Батам, у них там есть shipyard, то есть завод, в котором периодически ремонтируются суда. Каждое судно нуждается в периодическом ремонте, и как минимум раз в 5 лет его загоняют в сухой док. Так вот, в одном из таких сухих доков ПСО. ПСО это Floating Storage and Offloading Unit. То есть это такое судно, которое предназначено для того, чтобы оно находится на воде, естественно, поэтому оно и floating, собственно, и оно предназначено для того, чтобы перегружать, то есть загружать, хранить и выгружать, будь то нефть, а возможно газ, смотря под что оно оборудовано. Во время такого ремонта судно 1990 года постройки, то есть на сегодняшний момент ему 35 лет, строили его в Японии, и имеет оно deadweight 95 тысяч тонн, в длину 232 метра. То есть, довольно-таки средний танкер на сегодняшний день. И во время того, как его ремонтировали, на нем произошел пожар. К сожалению, этот пожар тоже привел к человеческим жертвам. Погибло 4 человека, которые не смогли выбраться. То есть они находились в каких-то помещениях, откуда во время пожара у них не было выхода, и они там просто, они там погибли. Также 5 человек были госпитализированы, 4 из них с серьезнейшими травмами. Они сейчас находятся в критическом или около критическом состоянии. Один из этих 5 получил травмы средней тяжести, и, наверное, на сегодняшний день его уже, скорее всего, выписали. Ремонт этого судна длится с мая месяца, то есть 2 месяца они уже находятся в заводе, но когда судну 35 лет, там огромное количество регламентных работ, которые нужно провести, и примерно столько суда и находится в ремонте такого возраста. Причина пожара нам не раскрывается, причина пожара неизвестна. Во время того, как произошло возгорание, был ограничен доступ пожарным бригадам в порт, ввиду того, что там есть какие-то ограничения по инфраструктуре, и персоналу судоверфи приходилось самостоятельно тушить пожар. Там есть, естественно, какая-то пожарная бригада, но мы понимаем, что во время такого пожара их действий будет недостаточно. Нужно привлекать пожарных извне, то есть из города, но по каким-то причинам, опять же, нам неизвестны, у них был ограничен доступ. Далее перемещаемся в Европу, конкретно в Грецию, Ионическое море, порт Игуменица,
Греция. Там произошло столкновение двух судов. Овал одного судна, которое маневрировало во время того, как подходило к своему причалу, на другое судно, которое стояло у причала. Hidden Palace — это то судно, которое просто стояло у причала, оно ничего не делало, на нем происходили просто грузовые операции, то есть они принимали груз, выгружали груз. Совсем небольшое, 214 метров в длину, 7236 deadweight. А второе судно, оно как раз маневрировало, подходило к причалу, 238 метров в длину и по 17 тысяч deadweight. То есть оно практически в 2 раза больше, 2,5 раза больше, чем то судно, которое стояло. Происшествие произошло 26 июня 2025 года. Эта Каталина ударила Hidden Palace в его правый бок. После того, как она его ударила, она сделала еще циркуляцию и благополучно все-таки пришвартовалась. Что привело к столкновению, пока тоже неизвестно, но тут либо чрезмерная скорость, либо неисправность какого-то механизма, который не позволило маневрировать вовремя. Возможно, рулевое управление, возможно, что-то с двигателем, не отработал он так, как должен был, либо, опять же, навигационная ошибка во время маневров. Но такое столкновение на ровном месте произошло. И последнее происшествие, которое мы сегодня разберем, оно произошло совсем недавно, 27 июня 2025 года в 10:20 по местному времени, а происшествие было в порту Халк, это Англия. Совсем небольшой балкер, который называется Алтай, 120 метров в длину, на нем произошло возгорание. Опять же, пожар во время того, как грузили металлолом. Друзья, те, кто работает на балкерах, объясните мне, пожалуйста, что там может гореть, когда грузят металлолом? Я понимаю, что металлолом, он сам по себе не только металл. Там есть какой-то мусор вместе с ним, какая там, возможно, резиновая оплетка и так далее. Но что-то в последнее время, то есть каждый месяц у нас есть новость о том, что происходит возгорание на балкере, который грузит именно металлолом. В прошлом месяце было, в позапрошлом месяце и опять же вот в этом. Причем все это происходит почему-то стабильно в Европе. Раньше это были Нидерланды, сейчас это Англия. Ну, в общем, произошел вот такой вот пожар, были привлечены 5 пожарных бригад, начали заливать этот балкер водой с берега. Это было неэффективно, и как в случае с предыдущим возгоранием, которое было в позапрошлом месяце, было принято решение начать выгружать вот этот вот горящий груз на причал и там уже непосредственно его тушить. Экипаж судна был эвакуирован, и на тушение пожара понадобились сутки. То есть 10:20 произошло, как я вам сказал, возгорание, и только на следующий день, на следующее утро его полностью удалось потушить, и то непосредственно только потому, что все-таки был он выгружен. На борту судна у них это не получалось сделать, скорее всего, из-за того, что пламя перекидывалось на другой груз. Поэтому его частично разгрузили и все потушили уже непосредственно на берегу. Причина пожара нам не разглашается, она на данный момент неизвестна, но тенденция наблюдается какая-то нездоровая. В течение 3 последних месяцев у нас одни и те же новости, что горит металлолом. Ребята, балкеристы, кто смотрит или кто работал на балкерах, дайте, пожалуйста, свой комментарий. Что там горит, когда вы грузите металлолом? Я не балкерист, никогда там не работал. У нас на контейнеровозах другая специфика, но я смотрю, что такие пожары довольно-таки часто происходят на балкерах. Все, друзья, вот это вот основные аварии, о которых я вам хотел сообщить. Наиболее резонансные мы с вами разбирали в течение месяца. Это, естественно, не все, что происходило, не все происшествия, что происходили на морском, речном, ну и, в принципе, водном транспорте. Пишите свои комментарии, свои вопросы, свои мысли под этим роликом. Я постараюсь на все ответить, по крайней мере, на то, что смогу. Спасибо вам за внимание. Передал Максим, канал Макс Мастер. Я на связи.